Давай посмотрим, что стучит, что гремит и что у тебя на пороге стоит. Что стучит? Стучит в твою дверь какая-то печаль, моя дорогая. Здесь может быть какое-то известие не очень приятное для тебя касательно денег. Может быть, снимут какие-то лишние деньги с твоей карточки. Возможно, за что-то придется заплатить, у кого-то штраф. Может быть, какой-то вклад ресурсный, финансовые какие-то затраты. Что гремит? Гремит баланс. Слава богу, это будет временная ситуация, которая довольно быстро компенсируется. Вот эта ваша трата, которая будет, она очень быстро компенсируется. То есть вы найдете какой-то источник дохода или же вам прилетит какая-то премия, которая компенсирует вашу эту растрату. Итак, что на пороге у вас стоит? Ох ты, на пороге у вас стоят достижения своих целей. У вас будут цели, к которым вы придете, и вы благодаря этим целям возвыситесь очень высоко.